привет! Сегодня я вам расскажу стаканчик пук-стук. Вот нам для этого потребуется книга и простой любой пластмассовый стаканчик. И ставим ее вот так. Два воздуха, я так буду называть. Раз, два, три. Кувырок. Простите. Я вам покажу, а вы как-то попытаетесь поставить на паузу и разучить. Укатился заново. Сейчас, подождите. Не обращайте, пожалуйста, внимания на эту тетю мою. Раз, два, три. Раз, два, три. Пук-стук. Перехват крест. Опять время 11, не за 11 дают мне. Сейчас я узнаю. Ну, как бы получилось. Так, я спуталась. Блин, я спутаюсь. Перехват. На дверь стучат или что? Мама, это я. В общем, смотрите. Раз, два. Два хлопка над воздухом. Раз, два. Три хлопка по книге. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Совместим. Раз, два, три. И лодочка. Хлопок, кувырок, пук, стук, крест. Кому понравилось это видео, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Всем пока-пока. Спасибо за просмотр. Я вами очень горжусь. У кого получилось, как у меня. Только чуть-чуточку получше.